Я был пресс-секретарем Светланы Тихановской и до выборов был арестован. В 2020 году мы начали выходить на протесты студенческие. Нам дали 2,5 года. Я написала там 3 поста ВКонтакте, поэтому, короче, я должна отсидеть 3 года в колонии. Я жыў сумленна, нікога не падманываў і нічога не краў. Не маўчаў, калі бачыў несправядлівасць і беззаконне, а гатовы быў узяць адказнасць у свае рукі. Пасля смерці Вітольда Ашурка я знаходзіўся ў тым жа карцары, дзе сядзеў ён. Пархимчик, обыск! Это был самый жесткий карцер. Некоторые люди там не выходили там тыдні, 2-3. Ніякай бялізны там жа іншага няма, просто спіш на голых дошках і вельмі холодна. 3-4 сотні, 5 сотняў норм, а далей уже дрэнна соображаешь, уже рухи все запаволены, арганізм пачынае просто вельмі адчуваць стомленасць. Калі забівалі Вітольда Ашурка, это было чутно. Это чоловік, якого було неможливо поставити змикаєнні. Система таких людей почала буксувати. Я прийняв трохи пізніше після цього забойства. Було достатково розмах можливості порозмовляти з тими людьми, які це все чули. Було чутно крик. Він кричав. Було шмат свідок, шмат людей, які чули ці крики. In Belarus, the largest anti-government protests since last week's disputed elections have been taking place. Protestas cuestionan el resultado de las elecciones presidenciales del 9 de agosto. OMON wraca do brutalnych metod tłumienia protestów. Są kolejne zatrzymania. Беларусы пачалі рабіць нейкія дзеянні сапраўдныя, каб нешта змяніць у сваім жыцці. Было ощущение такое внутри, какой-то радости, гордости, наверное, что все-таки благодаря в том числе и нам невозможно освободиться от такого бремени просто так, типа просто шелковую революцию. Не всем так везет. Бачачы ўсё гэта, я пашоў задаваць сабе пытанні. А ці магу я у гэтым выпадку заставацца дома? А ці магу я далей ляжаць на канапе і глядзець, як все гэта адбываецца бесчынства? Калі мяне затрымоўваў асам, яны паклалі мяне тварам у седло микроавтобуса, и один из них сел наверх на плечи и накировано наносил удары. Один удар по почках, один удар по голове, один удар по почках, один удар по голове. Вот так вот где-то прикладно 15 хвилин мы ехали по городу, и я на меня сбивали. Я был членом штаба Виктора Бабарика, это был один из кандидатов в президенты. Меня задержали на второй день после выборов 11 августа 2020 года. Меня перевели на Володарку, это СИЗО номер 1 города Минска, и там я провел полгода.
Иди внутрь, сука! Огромное количество людей на маленькие площади. Солнце не поступает практически никогда, потому что на окнах находятся такие металлические решетки, как жалюзи, которые, по сути, вообще не дают проходить свету, дает только немного света для существования. Я блогер белорусский, канал «Народный репортер». Я был пресс-секретарем Светланы Тихановской. И до выборов был арестован. Объяснить, что такое Володарка, очень сложно. Во-первых, это здание 1825 года. Во-вторых, ремонт там не делался достаточно давно. Все стены пошарпанные, грязные, черные. Я сидел сначала в камере очень маленькой для 2 человек. То есть эта камера где-то 2 на 2 метра. Я там просидел 3 месяца. Потом, через 3 месяца, меня перевели в побольше камера. Там было на 12 человек. Плюс было очень много тараканов, то есть они были везде. Нельзя было оставить еду на столе. Они туда проникают под низ. Ты берешь кусок хлеба, они оттуда уже разбегаются. До суду мне отправили в ШИЗА номер 8 у Жодина, где я находился прикладно 2 месяца. На той момент в камере Жодина плюс-минус находилось 12 человек по колькости спальных мест. Накормили так, что померти не трималося. Забудьте о фруктах и овощах. Знаете ли вы, что такое цинга? Нет, понятия не имею. Зубы твои выпадут, раны твои не заживут, ты ослабнешь. Как бы вроде есть презумпция невиновности, ты еще не виновен, да, по презумпции, но ты уже находишься, тратишь свое время на нахождение в таком действительно очень вредном для здоровья и для психики месте. Если человек попал в СИЗО, скорее всего, он будет признан виновным, так или иначе. А після Жодинського СІЗА я там уже чекав суду. Суд відбувався у Фрунзенському районі міста Мінська і суддя, який шмат політичних присудів виніс. За разбрасывание 510 шинных шурупов на дороге возле административного здания погранкомитета в Минске приговариваю Виктора Пархимчика к 2 годам ограничения свободы в колонии открытого типа. Мне дали 2 года химии. Это пережиток Советского Союза. Мы там должны были вручную, по сути, как в каком-то 19 веке или там начале 20-го, вот, обслуживать этих животных, которые потом отправятся на мясокомбинат. Что на химии разрешены телефоны. Политическим чаще дают более тяжелую работу, более грязную. Очень запросто могут тебя затоптать, что, собственно, часто и происходит с работниками таких ферм. Что вы пожелаете белорусам в 2022 году? Я ожидаю белорусам пройти усі випробування, які яны зараз проходять при процесі ставлення нації, і потім вийти на світлий шлях. В моєму випадку мене накерували на працю у коровник. І мене возив колхозний такий бусик, який потім змінив маршрут.
Я задал питание, как мне добираться на працу. Мне сказали пешком. Ну, это 25 километров в Беловежской пуще. Вы можете сделать это пешком, это не проблема. И я поспробовал. 16:20 скончился мой працоўны день. Я выйшаў. Ну, спачатку першую гадзіну было нормально ісці. Другую гадзіну складаней было ісці. Пачыналася пушча белавежская. Трэцюю гадзіну ўжо было цяжка. А прыйшоў я пад адбой. Гэта было у 10 гадзін прыкладна. Вы шли очень медленно. По моей навигации вы должны были быть здесь 4,5 часа назад. З раніцы да мяне падышоў супрацоўнік з гэтага працоўнага лагеря, включыў відэарэгістратор і пачаў здымаць мою адмову. Я отказываюсь от этим работы, потому что невозможно дважды в день ходить по 25 километров и работать по 8 часов в день. Мне выписали спагнальны за адмову ад працы. І накіравалі мои документы ўжо ў суд на замену режима. От так виглядає адзенне, у якім людзі знаходзяцца у калоніі ў ШИЗА. Адміністрацыя калоніі зрабіла вялікую памылку, што яна вот так вот выпускала нас, палітзаключоных, на волю. У такім убранні, зато цяпер свет можа пабачыць, у якіх умовах людзі знаходзяцца там, у калоніі, і як яны адбываюць сваё пакаранне. Суддзя даў мне 2 гады. І мяне павезлі у калонію ў Шклоў. Як нас прывезлі, адразу з намі была размова супрацоўнікаў. Замначальніка калоніі па палітычнай часці пачынаў размову вельмі груба, з пагроз. Вы хотели совершить переворот. Ты хотел украсть власть. Вас надо расстрелять. А пасля месяца ШИЗА я трапіў у Шклоў. Экстремисты, которые только что прибыли в нашу прекрасную колонию, спят на верхних рядах. Под камерами, чтобы мы вас хорошо видели. Просыпаетесь в 5 утра. Я спаў прямо под камерой. Тыя, хто не сидзеў по палітычным артыкулам, яны былі трохі далей ад камеры, іх не чапалі. 3 года как бы мне пришлось провести в колонии в белорусской. Мне было очень-очень приятно, когда я была в колонии, и мне мама показала, что девушка нарисовала флаг с фамилиями, именами всех политзаключенных. И я пришла к своим девчонкам в колонии. Все были так рады тому, что на самом деле можно не верить и дальше продолжать не верить военным, которые выдумывают, что про нас все забыли, что мы никому не нужны, потому что всем мы нужны, все о нас помнят и все нас любят. Сразу меня сделали злостно нарушающий установленный порядок. Вы сделали нарушение. Снять знак с плеца и подписываешь этот протокол, что ты злостница. Злостно нарушающий установленный порядок колонии можно получить буквально, просто потому, что ты есть. Ты злостный нарушитель режима. Калі ты парушаеш рэжым, яны маюць права цябе пазбаўляць некаторых такіх рэчаў, якія табе па заканадаўству дазволены. БНРовцы такие же, что и ты. Экстремисты и неудачники. Только приехал в Шклоўскую колонию, я одразу стал злостным порушальником. Мне, например, было запрещено ходить в церковь. Мне было запрещено ходить в спортзал, мне было запрещено ходить в клуб. У меня длительных свиданий с родными и близкими не было вообще. Палітычным ствараліся такія ўмовы, каб адразу там некалькі парушэнняў зрабіць таких выдуманых. Напрыклад, ты не побрыўся, а ты побрыты стоишь. Это не важно. Что происходит в стране? В конце 90-х, в начале 2000-х годов пропали оппозиционные политики. Эти громкие дела до сих пор не раскрыты. Канал признали экстремистским, меня признали экстремистом. Меня перевезли в колонию в Новополоцк, ИК номер 1.
Одна из самых жестких колоний Беларуси. Мне уже повесили желтую бирку, все политические ходят с желтой биркой. Это 10-й профучет. Экстремизм и иная деструктивная деятельность. Желтая бирка – это особое внимание. Я попадаю на промзону на самую тяжелую физическую работу. Это проволока. Ее надо рвать, там Белтелеком меняет кабеля, и их привозят в колонию, их надо разделывать, туда выделять медь, ее потом сжигать. Это какие-то предприниматели заключают договор с колонией, а все делается руками зэков. Калі ты адмаўляешся ад працы, гэта лічыцца парушэннем рэжыма. Тыя, хто працуюць у калоніі, атрымліваюць зарплату, але гэтыя выплаты даволі смешныя, там $1-2 у месяц. Зарплата у меня была в месяц, я получил 80 копеек. Яны растлумачылі гэта тым, што тое, што мы зарабляем, ідзе на наше ўтрыманне. Вы обязаны выполнить норму. Если нет, нарушение. Зарплата идет на оплату счетов. Вода, электричество, еда. Вы не живете здесь бесплатно. Я училась в Академии искусств на факультете дизайна. В 2020 году мы начали выходить на протесты студенческие. КГБ нас задерживало. Нам дали 2,5 года. В женской колонии их только 2. Колония вообще в целом насчитывает около 2000 человек заключенных. В каждом отряде как минимум треть заключенных, которые работают на оперативных сотрудников. Есть часть тех, которые, еще за время своего пребывания остаются людьми, а есть те, которые сразу со старта начинают работать на сотрудников. Калі я попаў у калонію, мы даведаліся, што за кожным палітычным у атрадзе хтосьці прыглядае. Будьте осторожны с тем, что говорите в казарме. За каждым политическим следит отдельный заключенный, и он все передает охранникам. Собирает всю информацию, которая может как-то касаться каких-то нарушений. Ивановна дала сигарету в 4 дня в четверг. Это нарушение. Хлопцы, якія не трымалі язык з зубамі, якія ўвесь час крытыкавалі там уладу, ці ўвесь час падтрымлівалі Украіну, крытыкавалі Расею, сканчвалі тым, што іх па некалькі разоў садзілі ў ШИЗА, потым садзілі ў ПКТ, а потым дадавалі тэрміны яшчэ год і увазілі на тюрьму для адбыцця пакарання. Видеокол можно брать, видеокол. Ой. Стоп, подожди, это приложение, да? Да, но оно уже скачано. Ой, а что это такое? Это игра, да? Покажи. Не, это сябров можно давать на у кого такие же годинники, как у тебя. Коли он знайдется. Ого, подожди. Ну. Ты можешь отправлять себе фотку. А что тут, Стас, погляди, что тут намалевано? И он на коне и с мечом, и с щитом. Спасибо. Разного рода правозащитные организации, с которыми вы наверняка тоже знакомы, но наслышаны по роду своей деятельности, скажем так, рассказывают о адских условиях содержания в белорусских колониях. Я вас попрошу сделать мне небольшую экскурсию и показать, как вы живете, возможно, где вы спите, на чем, есть ли у вас матрас, есть ли у вас подушка. Угу. Можно? Пожалуйста. Все в порядке здесь. Живем, отбываем наказание, работаем. Хочешь отдохнуть — отдыхаешь. Хочешь позаниматься спортом — ты лишь занимаешься спортом. У меня нема просто тут слов, потому что я ніколи не был в этом спортзале, ніколи нават не бачу, там больше бильярд. Это немагчыма, это только для козлов, людей, які супрацоўнічаюць з адміністрацыяй. Я думаю, этого человека просто зламалі. У іх ёсць вялікі арсенал, як ламаць людей. Эта сталинская система просто з гэтага человека вось зрабіла лжеца. Но это не его вина.
Так, там сапраўды няма задачи захаваць здоровье зэка. Там трехразовое питание, но оно очень несбалансированное. Трэба разумець, што там адмысловая ежа. Звычайна гэта вельмі вуглеводзістая такая каша і тушонка. Чалавек пры такой ежы ён атрымоўвае недастатковую колькасць неабходных яму элементаў. Людзей, якія там вельмі давно знаходзяцца, просто выпадалі зубы. Весь год практически голодала. Сразу мне не давали есть, спать. В ШИЗО там вообще есть невозможно, потому что, ну, как бы еда отличается. Потому что ту еду, которую дают в ШИЗО, не дают на общей зоне. Потом меня лишили на полгода передачи, и, соответственно, я как бы, ну, перебивалась, а в магазине, который там есть, я могла потратить за целый месяц только 74 рубля. Для того, чтобы купить там хотя бы 3 яблока, это уже 30 рублей. А помимо всего прочего, нужно купить гигиену, нужно купить сигареты, потому что, ну, меня спасало только то, что я выходила курить. На большинство заболеваний это какой-то ибупрофен. Люди больные ходят на работу просто потому, что политзаключенным очень плохо дают больничный, и потом заболевают еще сильнее, и там процесс заболевания длится очень долго, и очень тяжело отходить от этого. Ну, во-первых, у меня было в колонии 3 попытки самоубийства. Во-вторых, я каждое утро просыпалась и думала, почему я проснулась. Я и физически, и морально просто устала. Все, что говорил оперативник, то выполняли осужденные. Начали по ночам обливать водой холодной, портили мои продукты, скидывали меня с кровати. И это происходит каждый день постоянно. Первая попытка была 2 или 3 недели после того, как мне не давали есть и спать, и у меня мозги вообще перестали функционировать. Ну, то есть я засыпала в буквальном смысле на фабрике в туалете. Тогда на тот момент не понимала, то есть кто я, что я. Я беру бритву, я иду в умывальник. Я только приготовилась, короче, и в этот момент одна из моих очень хороших подруг, я надеюсь, она скоро освободится, она пошла тогда за мной, и она как крикнет мне над духом, что ты тут делаешь. И я, короче, аж в себя пришла. 3 раза меня, так сказать, пронесло, и, ну, не знаю, с чем это связано. Наверное, не пора было. Палітычных высвабажалі праз ШИЗа. Вымыслялі які-нибудь рапорт, каб пасадзіць, каб чалавек не мог вывесці якую-нибудь інфармацыю ў галаве ад тых асуджаных, з якімі ён сядзеў. Человек, когда освобождается, его надо посадить в ШИЗО, чтобы он не общался с тюрьмой, не взял ни у кого там никаких адресов, телефонов, с кем связаться и так далее. Днем спать нельзя, лежать на полу нельзя. Можно только сидеть и ходить. Ну, ты уже такі знаходзішся ў такім стане, калі ходзіш і не разумееш, што адбываецца. По выходу, вот, я был в ШИЗО, это бессонные ночи, ты понимаешь, что ты вот-вот должен выйти, и все время есть недоверие, что произойдет это или нет, неизвестно. То, что меня посадят, я знал. Да? И я просто не знал, когда и за что. Не может бывшая политзаключенная спокойно жить в Беларуси. Це мало што ты сидзіш пакаранне, так яшчэ яны зрабілі тэрыторыю такой, як вялікая тюрьма, а з якой ты не можаш нават выехаць, калі ты не жадаеш там знаходзіцца і хочаш змяніць сваё жыццё на лепшае. Мне сейчас больше снятся сны, когда я попадаю в колонию, и я там встречаюсь со своими подружками, которые еще там, но я их пытаюсь вытащить оттуда, и у меня не получается.